Проводит мое новое стихотворение, которое будет называться «Прошла зима». Сейчас я хочу вам отрывок из нее сказать. Послушайте его. Прошла зима, закончились морозы, а у меня выходят новые видосы. Кучу лайков и комментов присылает каждый третий. Я доволен собой и горжусь своей страной. Зима прошла, закончились морозы. А у нас остались старые проблемы. А мы решаем старые проблемы. И у нас появляются новые вопросы. Зима прошла, закончились морозы. Я всех вас с весной поздравляю, счастья и радости желаю. Весна началась, зима прошла, закончились морозы.